Знаете, как японцы говорят «я люблю тебя», не произнося этих слов. Они просто смотрят на небо и говорят «сегодня луна красивая». Эта фраза стала символом тихой и глубокой любви. Легенда гласит, что ее придумал японский писатель Нацуме Сосеки. Услышав английское «I love you», он предложил ее переводить на японский как «сегодня луна красивая». Он говорил, что фраза слишком прямолинейная для японской культуры, где чувства показывают намеками, ведь когда ты влюблен, даже луна кажется ярче. Так это стало признанием, которое используют японцы. А с вами была Малина Брусникина. Подписывайтесь, тут про культуру и историю Японии.